Сейчас ой. Есть. Нормально. Есть контакт. Ля. Ебать. Кланяются друг другу. Эдмонд, конечно, спрашивают у вас, не платите ли Ебать. шоколадку, называемый пикник. Нет, значит... Хочу закончить мысль, что у Китая тоже не все в порядке, если мы сравниваем себя с Китаем. Вот дурак. Ух, чё. Не бойся. Все. Нихуя себе, ебать!